Ну что ж, дорогие друзья, возвращаемся в эфир. Приветствую вас снова. С вами Ирина Жилач. И вашему вниманию второй матч женского кубка 2020 года по баскетболу. Вторая пара команд БГУ «Цмоки» и «Олимпия». Не знаю, смогли ли вы слышать качественное представление команд. Специально не включалась в игру, чтобы вы оценили ростеры игроков самостоятельно, а потом я расскажу о них подробнее. Ну что ж, озвучал гимн Беларуси. Игроки получают буквально последние 3 минуты перед стартом матча. Пробегусь пока по кадровых ситуациям в одной и другой команде. В межсезонье в обеих командах была проведена большая работа, в какой-то степени вынужденная, потому что, например, в той же Олимпии были потери, и связаны они были с тем, что игроки просто выбрали переезд в другие страны, развитие своих международных карьер. Скажем, один из лидеров, Арина Масько, предпочла продолжить карьеру в российской суперлиге в клубе «Пересвет». Вместе с ней туда же отправилась Мария Крыжановская. И нет в этом году в сезоне Натальи Баклаги, Татьяны Чеховской, Ирины Дячок. Но пришли очень жадные к победам, к игре девчонки, которые себя здорово зарекомендовали в Виктории, такой фарм-команде той же гродненской прописки. И вот посмотрим, как юные воспитанницы проявят себя в этом сезоне. Говорю об Ирине Кравченко, Яне Яхновец, Анастасии Феклистовой, Ирине Григорьевой и Ульяне Скибы. Они здорово, конечно, смотрелись в составе Виктории. Виктория, напомню, по итогам прошлого чемпионата заняла 4-е место. Говорила в предыдущем репортаже, но повторюсь, что недоигран был чемпионат, остановленный из-за пандемии. И места были распределены в соответствии с итогами второго этапа чемпионата. Соответственно, «Цмоки» на первом месте, «Горизонт» вторые, «Олимпия» бронзовые призеры, но Виктория была 4-й. Ну и вот значительная часть состава Виктории поднялась в этом году в основной состав. Но в общем и целом, даже интересно будет посмотреть, как будет сбалансирован состав по опыту и молодости. Вернулась в состав Алена Карасевич. Мне все хочется ее по старой памяти тоже назвать Алена Голубева. Привлекалась к работе в женской сборной. Ну вот сейчас после декрета восстанавливается. Здесь же в составе Надежда Надежка, уже опытный игрок, проведший несколько сезонов в составе «Горизонта», но уже 3-й год играющая в составе Гродно. Конечно, Ольга Копылова, которая уже много лет защищает цвета клуба. Екатерина Карпук. Ну, то есть есть выбор у тренеров. Возглавляет команду Юрий Черняк. И здесь, я думаю, что проблемы, наверное, будут меньшего характера, чем у того же Андрея Вавлева. Мы видели уже одну игру в исполнении «Цмоков», и пока вот сложно идет адаптация новых игроков. Да, забыла про Яну Галикову, тоже интересный игрок, который имеет в своем портфолио баскетбольном тоже опыт применения себя в Америке. Выезжала в колледж американский, недолгое время, правда, там провела, вернулась, и вот теперь можем видеть ее в белорусском чемпионате. Что же касается
команды БГУ «Цмоки». Здесь изменения прошли как на уровне игроков, так и на уровне тренерского штаба. Видим в составе на тренерском мостике у БГУ «Цмоки» Ольгу Подобед, которая до недавнего времени работала тренером в РГУОРе. Тут своеобразная ротация произошла. Елена Ивановская отправилась как раз-таки на работу с резервом и возглавила команду У-16, даже меньшего возраста, наверное, так, 14-15, который сейчас формируется в РГУОРе. А Ольга Подобед теперь главный тренер БГУ «Цмоки». Ну, а по игрокам здесь очень интересная ситуация. Здесь мы видим костяк, основу национальной команды по баскетболу 3х3. И вот вы их видите на площадке. Наталья Дашкевич, простите, Дарья Магаляс и Анастасия Сущик, а также на скамейке еще остается Марина Иващенко и Анна Лапо. Ну, все по ходу дела буду добавлять информацию. Пока же у Гродно на площадке Алена Карасевич. Так вот, фол уже в первой же атаке. Яна Голубева, Копылова, Надежда Надежка и Юлия Василевич. Юлия Василевич, вот она сейчас с мячом, стилеобразующий игрок той нашей сборной чемпионата мира, который состоялся в 2018 году здесь, в Минске. Тогда это был чемпионат мира У-17. Наша команда, конечно, выступила не здорово, заняла предпоследнее место, но все-таки это были гранды вообще мирового баскетбола по этой возрастной категории. Но девчонки боролись, и вот как раз-таки Ирина Венская и Юлия Василевич в составе той сборной, наверное, были основными моторами, двигателями. Ирину Венскую мы видели сегодня в игре, она выступает за основную команду «Смоков». Кстати, в прошлом году она как раз-таки играла за БГУ «Цмоки». А сейчас, ну, а Василевич, да, она сохранила гродненскую прописку. Ну и видим, что выходит в старте Яна Галякова, посмотрите, хорошим таким полукрюком из-под двух защитников забивает. И Олимпия уже так вот сходу отрывается на 4 очка. Посмотрим, как девчонки из минской команды. Ну, интересно посмотреть, как тренеры вот договорятся между 3х3 и 5х5, потому что тут диаспора вот наших звездных игроков, 4, вот, из которых я вам уже перечислила: Иващенко, Дашкевич, Сущик и Магаляс, девчонки, которые стали бронзовыми призерами прошлогодних вторых европейских игр, которые проходили в Минске. Здорово выступили. Ну, впрочем, как и мужская наша команда, ребята тоже стали бронзовыми призерами, совершенно неожиданно, кстати. Может быть, не для самих себя, но и для болельщиков точно преподнесли такой шикарный подарок. До сих пор эти матчи вспоминаются. Ну, а здесь хороший розыгрыш в исполнении гродненской команды. И Копылова Ольга издали забивает и наращивает преимущество. БГУ «Цмоки» пока не распечатали кольцо противника. Ну, вот я думаю, понадобится все-таки время. И нашим игрокам 3х3, они весь летний период готовились к чемпионату Европы по баскетболу, провели огромное количество сборов, принимали участие во всех, ну, может быть, за исключением первого, если не ошибаюсь, этапах полова, республиканских соревнований по баскетболу 3х3. К сожалению, чемпионат был отменен. Не довелось девчонкам применить свои все знания и умения на этом чемпионате. Вообще, что касается 3х3, конечно, женская сборная уже добыла много титулов, наград. И по возрастам у нас очень приличные достижения. И по У-18, если помним, в 2015 году именно в Минске был проведен самый дебютный чемпионат Европы по 3х3. Как раз таки в его составе Анна Лапо и Анастасия Сущик, тогда еще 18-летние, также стали бронзовыми призерами. Так, прошу прощения, может быть, нет, тогда было серебро, извиняюсь, серебро, бронза в Минске в прошлом году. По У-23 девчонки добивались успехов, 5-ми были в мире. Ну, то есть
очень здорово выступали. В общем-то, и вот это решение на уровне клуба и федерации с тем, чтобы всех их определить в одну команду, и сопряжено с тем, что девчонки добились права по итогам сезона 2019 года быть в списке стран, которые будут оспаривать путевки в квалификации в Токио. Этим планом также не суждено было сбыться. Была отменена квалификация, она перенесена на май 2020 года. Поэтому есть своя логика, своя стратегия в том, что все девочки выступят в этом сезоне в одном клубе, получат практику в регулярном чемпионате РБ и, как видим сейчас, в Кубке. Но основная цель, конечно, их наигранность, их участие в квалификации с тем, чтобы получить заветную путевку в Токио. Ну что ж, на площадке у нас пока без особых изменений. Выстраивается Гродно в нападении. Пора бы уже, конечно, тут какие-то баллы заработать. Василевич на Надежка. Не забивает Надя. Ну и Сущик быстро разгоняет своих, но так быстрым темпом не атаковали. Хорошо Дашкевич сыграла против защитника корпусом, обманула, стал, ну, такой своеобразный бэкдор получился. Вообще, ну, тут Сущик обокрала Голикову, не забила. Хорошо Наташа смотрелась в нашей сборной, надеюсь, мы еще и увидим. С прекрасным броском издали. Пока приходится девчонкам сочетать и подстраиваться под... Так, не вывели вовремя, осталось, как-то задержалась Сущик за центральной линией, ну и судьи зафиксировали превышение лимита времени на вывод мяча и у Гродно возможность атаковать. Алена Карасевич с мячом, Яна Голикова. Кстати говоря, об Сущик, ну, так, может, уже запоздала, но все-таки поздравлю. И, наверное, вам будет интересно узнать, что мама Насти Сущик в этом году была награждена почетной премией, как выделена в номинации как «Женщина года» 2019, как мать 6 детей. Получала награду из рук представителей власти. Ну, очень приятно, что вот и Настя смогла себя в такой большой семье реализовать. И вообще, как бы, отношение Насти к баскетболу, к игре очень радует. Настолько нацеленный на борьбу человек. Ну и вот, как уже говорила, приходится подстраиваться под девчонкам стандарты одного и другого баскетбола. Все-таки постепенно 3 на 3 выкристаллизовывается в совершенно самостоятельный автономный вид спорта. Пока кадрам тяжело формироваться только под 3 на 3, особенно в женском баскетболе. Поэтому девчонки играют и там, и там. Ну и вот этот сезон будут радовать нас своими выступлениями. Благодаря именно вот этому сценарию очень интересный состав у БГУ «Цмоки», и я думаю, что они проведут интересный сезон. Сейчас на площадке Марина Иващенко появляется, также бронзовый призер 2-х европейских игр, дает Наталья Дашкевич отдохнуть. Но в 3 на 3 они очень часто вдвоем на площадке, я думаю, что в сезоне они тоже вдвоем будут играть. Тем временем Магаляс в проходе, не забивает, но сама практически достает мяч, не получается. И быстрый ответ Олимпии, ну и уже немножко более радостные цифры. Ой, прошу прощения, ну радостные в том плане, что 2 очка все-таки Цмоки уже записали в свой актив. 9-2 сейчас преимущество Олимпии. Не сомневаюсь, что костяк 3 на 3 постепенно акклиматизируются в составе новой команды, начнут набирать, при том, что они же составляют самую высокорослую часть минской команды. Остальная часть команды молодые девчонки, которые, я думаю, многому смогут научиться у новоприбывших игроков. Ну а здесь усилиями Копыловой с помощью Надежки Олимпия добивается успеха. Ну так предъявляет свои претензии на победу.
на завтрашний финал с первых же минут. И вот половина первой четверти проходит при полном доминировании Олимпии. Галина Сеточ появляется вместо Александра Якубович. Анна Лапов в проходе, сбрасывает на Магаляс. Но пока не идет дальше бросок, хотя хороший у нее дальний бросок. Копылова на Скибу. Хорошо, Ольга. Ну, можно было уже и продолжать атаку самой, не искать там Надежка под кольцом. Тем более скучность игроков была высокая, да еще под левую руку, и время истекало. Ну, все закончилось потерей. Нет пока плотной опеки в исполнении. Ну так, чуть-чуть прижимает Ульяна Скиба. Ну, без проблем особых выводят мяч. Ну и вот Сущик. Ну, тоже, в принципе, преимущества в росте у защитницы не было. Можно было атаковать. Прижали Марину, не нашла она себе там места. Ну, странно даже видеть вот сейчас в такой ситуации лидеров нашей сборной 3-3. Пока немногое получается на самом деле. Ну и вот здесь в исполнении Надежды и Надежка видим проход. Оппонировала ей Анна Лапот, закончилась фолом. Ну и Надя будет пробивать с линии штрафного. В обеих командах нет иностранных игроков и играют своими силами. Тем интереснее понаблюдать за противостоянием. И чисто национальный продукт на площадке. Тут уже такой микс из разных школ, потому что игроки меняют прописку, но всегда гродненская школа чувствуется, просматривается на площадке. Это быстрый атакующий баскетбол, много дальних бросков, агрессивная защита. В общем-то, вот это вот и характеризует и Олимпию, и в той же степени и Викторию, потому что всегда есть преемственность между этими двумя клубами. Ну, вот то, что в этом сезоне произошло, значительная часть Виктории в этом чемпионате будет выступать за Олимпию. Но сам чемпионат стартует, как я уже говорила, в первой сегодняшней игре 27 сентября. А пока команды выясняют между собой, кто станет в этом сезоне обладателем Кубка Беларуси среди женских команд. Ну и вот первая игра состоялась. С большим отрывом победили баскетболистки «Горизонта». «Цмоки» не смогли, к сожалению, никакой конкуренции составить. Ну и вот в этой игре выяснится, кто же будет бороться за золото, а кто будет оспаривать бронзовую медаль. Ульяна Скиба, ну, пробовала сейчас Ангелина Амбражевич атаковать с правой руки, с прохода не очень получилось, но тем не менее, пока у Цмоков не получается в нападении. И вот сейчас такой сольный проход, но подстраховала этот проход Сущик. Марина Иващенко подоспела на подбор. Немножко надо, конечно, исправлять ситуацию, догонять Олимпию. Не хочется, чтобы как-то с первых минут Цмоки, БГУ Цмоки остались в роли догоняющего. Я думаю, что абсолютно пока не сказано ничего окончательного. Тут первая четверть, о чем говорить. Наберут сейчас ход девчонки. Ну и Гродно не расслабляться. Алена Карасевич из-под заслона. С Ириной Кравченко. Ну, подбора не получилось. Сущик смотрит тут на кого сыграть в прорыве, но... Ну и вот получается у Владиславы Кушнер, которая буквально недавно появилась на площадке. А сейчас в исполнении Цмоков видим более-менее такой уже более плотный вид защиты.
Ну, правильно, нужно идти в отбор, нужно не давать защитникам Олимпии спокойной жизни, усложнять задачу и перевода мяча на свою половину, и доставки к большим. Только таким образом можно сейчас нивелировать эту разницу. Копылова Ольга возвращается. Ну а тем временем Екатерина Карпук пробивает штрафные. Не точно второй бросок. Наталья Дашкевич на подборе. Ну, кстати, хоть по комплекции Яна Галякова 9 номер Олимпии уступает той же Дашкевич, 8, простите. Но знаем ее как очень такого добротного 3-го, даже сказала бы 4-го номера, готовой к силовой борьбе. Ну, а здесь уронила Наташу, и Наташа пробивает. За 2,5 минуты у одной и другой команды уже исчерпан лимит командных фолов по 5 замечаний. И, соответственно, каждый фол становится пробивным, что мы сейчас и видим в исполнении Дашкевич. Оба броска реализует Наталья. Ну, кстати, во всех конкурсах бросковых, а в 3х3 есть формат, который внутри каждого чемпионата разыгрывается на определение лучшего снайпера. От нашей команды практически всегда этим снайпером выступает Наталья Дашкевич и занимает довольно высокие места, попадает в финалы. Там ценится и точность, и скорострельность. Поэтому неудивительно, что уж в спокойной обстановке с линии штрафного Наталья все забивает. Ну, здесь разыграли наконец-то более-менее такую командную ситуацию граничанки. И Екатерина Карпук снова с линии штрафной. Ну и добирать баллы, и постепенно видим, что сокращается разница. Надо Олимпии реализовывать все свои штрафные, чтобы не подпускать соперника. Ну, что Карпук сейчас и делает. Стопроцентные 2 броска. Высоко сейчас Иващенко. Сейчас 2 центра в сдвоенном варианте. Дашкевич и Иващенко на площадке. Предложила себя в заслоне, но Сущик выбрала обойти с другой стороны и забивает таким, скажем, мужским пролетом с одного края кольца на другой. Очень эффектно сейчас Настя отработала свое владение мячом. Ну и реализовала 2 очка. Я думаю, сейчас все-таки придут в себя вот такого старта первого дебютного матча. В принципе, счет это уже отражает. Но сейчас вот ошибка в нападении. И Дарья Магаляс вводит мяч из-за боковой. Да, сейчас все буквально сборницы, весь состав бронзовый находится на площадке. В помощь им Сабира Агаева, тоже, в общем-то, игрок замеченный в 3х3. Восстанавливалась Сабира долго после травмы, но вот сейчас снова в строю. Имеет тоже большой опыт в 3х3. И я думаю, что это только в положительную сторону скажется на игровых связях внутри команды. К тому же в 3х3 очень много мелких таких взаимодействий, перемещений. Ну и девчонки, естественно, по ногам, по мыслям готовы к этому. Но пока теряют нападение и быстрый отрыв в исполнении Надежка с хорошим длинным пасом от, если не ошибаюсь, Карасевич отдавала. Надо забивать. Последняя минута первой четверти. В проходе не получается у Магаляс довести свой проход до реализации, но без фола. И есть 10 секунд на повторную атаку. Сущик прошла и хорошо себя предлагала. Дашкевич была открыта без защитника. Ну, вот, не самый выгодный вариант избрала Настя. Тем самым дает возможность Гродно атаковать. Копылова возвращает на Карасевич. Алена издали не точно. Ну, вот здесь Даша Магаляс проиграла подбор Надежка. Вот такая ротация произошла. Копылова против Сущик.
Но отстояли БГУ Цмоки свое кольцо, вернулись, и как раз есть время на то, чтобы совершить атаку без шанса Олимпии атаковать. Ну, что и делает Настя Сущик. На смене ритма останавливает своего защитника. 3 секунды есть. Будет ли атака от... Нет, выброс мяча есть, но это уже после сирены. 14-18. Ну что ж, если начало было такое сумбурным в исполнении БГУ Цмоки, но теперь определенно можно сказать, что игра не будет пресной. Девчонки уже набрали темп, имея в виду минскую команду. Олимпия уже гораздо больше тратит усилий на то, чтобы удерживать разницу в счете. Ну что ж, через 2 минуты команды вернутся, и посмотрим на продолжение матча. Звучит сигнал, приглашающий игроков вернуться на площадку. Гродненская команда гораздо быстрее совещалась. У игроков даже было время еще самим о чем-то переговорить. Но Ольга Подобед тут довольно интенсивно пообщалась с подопечными. Также видим, что на тренерском мостике Юрий Волк находится. Сейчас он в составе тренерского штаба работает. Он будет свою работу последовательно делать как тренер сборной 3×3, свой объем работы. Помним про олимпийскую квалификацию. Ну и посмотрим, как сработает тандем Подобед Волков. Но не забываем, что есть еще второй тренер, это Селютова, который, кстати, уже не первый сезон проводит с этой командой. Ну и не забываем о том, что та часть состава более молодая, это девчонки, которые претендуют на места в сборной У-18. Уже распределены страны и места проведения исполкомом ФИБА следующего лета, где будут проходить чемпионаты, подготовка идет. Очень надеемся, что все эти планы в очередной раз не будут сорваны. Не будем говорить о том, что чемпионат является только подготовкой к этим соревнованиям. Он сам по себе представляет ценность в любом случае, как национальный турнир, состязание. Но носит и такой прикладной характер тоже. Конечно, команды готовятся. И рассчитываем на удачное выступление наших команд на международной арене. Здесь хорошая передача на Надежду Надежка. Хорошо ее Екатерина Карпук увидела. Качественно мяч доставила. Хотя сложная передача в техническом исполнении, в пол через защитника. Ну а сейчас вот БГУ Цмоки организовывают атаку. Так, недопоняли друг друга Иващенко с Лапо. Потеря мяча. Но здесь за всех отработала Сущик. Смахнула мяч. Перехват, конечно, тут сделать было сложно, но это позволит все-таки выстроиться в защите. И сбила темп нападения у Олимпии.
Да, фалит Аня Лапо на Надежка. Этот не тот человек, который промахивается с штрафной. И к тому же у Ани уже третий фол. Тут моментально идет решение тренерское от Оли Подобед. Замена. Вместо Лапо на площадку возвращается Наталья Дашкевич. Еще одна замена. Вынужденное небольшое повреждение у Дарьи Магаляс. И на ее место входит Сабира Агаева. Похвалила Надежка, и тут же Надя промахивается. Посмотрим, справится ли во второй попытке. И во вторую не точно. Ну так, конечно, для опытного игрока из 2 бросков не реализовать ни одного. Это такой не лучший показатель, конечно. А вот Марина Иващенко забивает. И, кстати, очень много бросков мы видели в ее исполнении. Много атакует из-за дуги в 3 на 3. Но видим, что и в баскетболе здесь тоже Марина исполняет этот элемент. Василевич издали. Ну, кстати, вот хороший тоже пример. Во-первых, скоростного и дальнестрельного гродненского баскетбола. Не стала она размениваться тут на пасы, на комбинации. И моментально ответила на бросок Иващенко. Марина на Дашкевич. Сабира. Сабира делает эйрбол. Набегал защитник, может быть, стоило поднять. Но не забываем, что Агаева возвращается после травмы. И, конечно, нужно ей больше, наверное, игрового времени для того, чтобы почувствовать снова игру. Галикова. Против нее Иващенко. Надежка в проходе. Фол. Будет ли засчитан мяч? Да, судьи засчитали, хотя все-таки мне показалось, что еще до совершения 2 шагов был фол. Ну, Надежка тоже на опыте завершила движение, закрыла этот бросок. Ну, вот теперь забивает еще и со штрафной. Таким образом, 3 очка в одной атаке набирает Надя. Похоже было на зону. Но все-таки перевели не без труда мяч. И пока с атакой сложно. Владислава Кушнер предлагала себя в углу. Пока не могу точно определить, играет ли зоной Олимпия в защите. Ну вот смотрим, что 7-й номер Кушнер уже вторую атаку так спокойно забивает, не тушуется в компании своих маститых одноклубниц. Вот в то время как Копылова издали. Подбора нет. Будет ли быстрый отрыв? Мария Онищенко. Тут с края пас не получилось доставить. Но у нас и Сущик тут чуть-чуть не хватило движения ногами. Хорошо мяч шел, но все-таки не долетает немного. Копылова в хорошем разгоне, на скорости, с таким продавливанием защитниц. Забирает себе право на штрафные. Ну а тем временем в БГУ возвращается 5-й номер Каролина Федощук. Каролина Седач, прошу прощения. Не забивает Копылова с линии штрафного. Тут Настя Сущик. Ну так, создали ей, конечно, невыгодные условия для вывода мяча. Искала партнера, кому все. Видела, что находится под опекой 2 игроков. Ну вот немного стало агрессивнее Олимпия играть в защите. И как следствие тут же Олимпия оторвалась, нарастила свое преимущество, плюс 8. Ну и пока есть определенные проблемы с выводом мяча у БГУ Цмоки.
Марина Иващенко издали с заступом, но в любом случае не точно. Нет смысла уже обсуждать, был ли заступ. Ну и Василевич в такой быстрой атаке. Юлия Надежка. Ну, для Нади, в общем-то, обычный бросок с набегания. Но вот в этом случае не получилось. Ну а здесь арбитр фиксирует, что было нарушение в нападении. Ну, никак не выражает свои эмоции Настя. Ну, кстати, за столько стартов, за столько выступлений в 3 на 3 и в сборных молодежных по возрасту Настя уже научилась сдерживать свои эмоции. При том, что уже говорила о ней, что очень эмоциональный, очень нацеленный на победу игрок. Ну, не та ситуация, действительно, чтобы всего лишь середина второй четверти игры, чтобы как-то апеллировать судьям по поводу их решений. Ну вот так и не могут пока что-то противопоставить минчанки защите Гродно. Уже третий к ряду такой тяжелый вывод мяча с потерями. Ну а Гродно наказывает моментально. В общем-то, сама защита создает преимущество для атаки. Сразу 2 против 1, 3 против 2. Ну и Олимпия этим пользуется, естественно. Тайм-аут завершен. Благодарим девочек из Girls. Возвращаются команды. Еще хочу обратить внимание на тот факт, что опять же в интересах отбора квалификации в Токио, в общем-то, игроков женской сборной 3 на 3 собирали из зарубежных чемпионатов. Ни одна из них не играла в прошлом году в Беларуси. Марина Иващенко провела сезон в немецком Марбурге. Дашкевич и Магаляс были игроками одного клуба. Это российская Ника, представитель российской Суперлиги 1. Ну, кстати, там же играла в России в Вологде Чеваката Анна Лапо, а Сущик была в литовском чемпионате в Шауляис. В этом году туда уехали 2 игрока, 2 представительницы «Горизонта», Мария Ануфриенко и Полина Макритская. Тоже будем за ними наблюдать, смотреть, как у наших 18-летних игроков складываются там успехи. Будем надеяться, что это будут именно успехи. Вообще литовский чемпионат очень интересный, не может быть слабым по определению. Ну и всегда радует, что покупают наших игроков, скажем так, не всегда, наверное, выгодные большие контракты, но это хороший способ развивать свои способности, доказывать свою состоятельность на площадке. И легионерская школа, она, ну, скажем так, необходима, ну, фактически каждому игроку. Ну а потом мы видим, когда возвращаются люди в чемпионат, ну вот как в нашей ситуации, все игроки из 3 на 3, видим, что в хорошей рабочей форме. Но первые игры, я думаю, что, конечно, не показывают они всех своих возможностей, но впереди второй игровой день и потом в дальнейшем целый чемпионат республики. Здесь фалят на Наталье Дашкевич. К сожалению, можно отметить, что в этом году не будет у нас представителей от женских клубах в Еврокубках ФИБА, за исключением европейской
Балтийской лиги, ну, все-таки вносит свои коррективы. Ситуация эпидемиологическая в Европе, возможно, решили не рисковать, хотя состав «Горизонта» более чем располагает к участию в Еврокубках, но ни «Цмоки», ни «Олимпия», ни «Горизонт» не заявлялись. Будем довольствоваться тем, что имеем. Издали. Ну, Олимпия сейчас хорошо погоняла мяч, и Ирина Кравченко отправляет мяч в кольцо. Ну, так хочется, чтобы как-то разобрались все-таки с выводом мяча, потому что очень мало времени остается на атаку. Буквально тут, ну, в таком уже совсем полете Каролина Седович пыталась атаковать. Сложно пока БГУ против Олимпии. Надежда отправляет мяч в лицевую. Не забивает Ульяна Скиба. Катерина Карпук возвращается в игру. Надежда отправляется отдохнуть. 5 фолов уже в середине второй четверти у БГУ «Цмоки». Ну, в принципе, Олимпия тоже близка к набору лимита. 4 фола. Дашкевич пытается с центра зоны продавить Яну Галикову. У нее это получается. Будет Наташа атаковать со штрафной. А тем временем возвращаются в игру Ольга Копылова. Дает Яне отдохнуть, посмотрит. Ну да, у Галиковой 3 фола, и, в общем-то, надо поберечь игрока на вторую половину матча. По лидерам Надежда в лидерах по очкам в составе Гродно. 6 на счету Юлии Василевич и 6 у Ольги Копыловой. У БГУ «Цмоки» у Дашкевич, которая сейчас бросала, вот она является лидером, 8. Ващенко 6, у Кушнер 4 и у Сущик 5. Также зоной обороняется БГУ «Цмоки». Хорошо сейчас отстояли свое кольцо. 10 очков разницы. Хотелось бы, наверное, игрокам, да и тренерам подсократить к большому перерыву этот отрыв. Посмотрим, как команда это сделает. Не получается с прохода у Александры Якубович набрать 2 очка. Из-под череды заслонов она проходила, но все-таки бросала сопротивлением, не забила. Ну а здесь Дарья Магаляц прочитала передачу эту диагональную, перехватила. Ну, как-то раньше надо все-таки было Александре себя предложить здесь для вывода мяча. Дарья в атаке. Ну, пробивной фол, уже лимит у Олимпии также набран. Даша будет бросать с линии штрафного. Тут такая множественная замена. У Амбражевич возвращается и Юлия Василевич. Забивает Дарья. Юлия Василевич. Такой официальный дирижер команды. Первый, как бы, основной разыгрывающий, скажем так. Ну, сейчас, да, Копылова извиняется за эту неточную передачу. Хотя выход как раз-таки у Юли получился бы 1 на 1 с кольцом. Из-под хорошего заслона она вышла, но не сложилось. По-прежнему с усердием отрабатывает в защите Олимпия. Понимает, что приносит это свои плоды. Вот сейчас более-менее БГУ справились с выносом мяча. Лапона, Дашкевич хорошо сейчас разыграли, освободили Дашкевич. Заслон ставила ей Сущик. Ну и Наташа на опыте так сыграла, выжала максимум из этой ситуации. Набрала 2 очка, добавить сейчас практически не сомневаюсь еще и
очко с линии штрафного. Очень важные сейчас набираются баллы. Подсокращена разница, уже 6 очков, 5. И за 2,5 минуты до конца более чем, ну, так уже благополучный счет для БГУ. Я думаю, что стремиться они будут к большему. Ну, а здесь тут такой эффектный трюк от Юлии Василевич. Технически очень сложный, исполнила. Ну, в общем-то, Юля у нас и славится таким акробатическим вариантом исполнения баскетбола. Отвечает за 3 очка Дарья Магаляс. Ну вот подравнялась игра, сразу стало интереснее смотреть. Сложнее задача становится у Олимпии в каждой атаке. Сейчас ошибка и мяч у БГУ. 2 минуты осталось играть перед большим перерывом. 4 очка. Вот сейчас очень важные, очень нужные очки. Если реализует БГУ, подберется минимально. Поэтому тут так видим, что нету спонтанной атаки, готовится. Но время исчерпано. В итоге получается, что все равно на индивидуальных качествах Сущих была построена эта атака. Не получилось, конечно, командно сыграть. Очень жаль. Ну а сейчас та же задача стоит перед Олимпией. Нарастить преимущество и уйти с более комфортной разницей на перерыв. Василевич тут рискнула. Взяла атаку на себя. Забила бы, была бы, конечно, была бы молодец. Но не достиг мяч цели. Та же ситуация для Сущих. Обменялись, в общем-то, дальними бросками. Оба броска неточные. Не стали атаковать первым темпом. Ну, странная, конечно, передача для Надежды. Видно было, что Абражевич и не готова ни по ногам, ни по корпусу к приему этого мяча. Тут же наказаны от БГУ. Сыграли вдвоем Магаляс, Дашкевич. 2 очка разница. В общем-то, Олимпия дала БГУ подобраться близко, не реализовала свои, вот как-то немножко так халатно распорядились последними 2 атаками. Преждевременный бросок от Василевич, неточный пас от Надежка. И, пожалуйста, практически равный счет за 40 секунд до конца второй четверти. Минута креатива, позитива от Ice Girls. И Гродно начинает свою первую атаку. Надо реабилитироваться, организовать что-то такое, что принесет очки. Но пока тут очень концентрированно в защите БГУ работает. Хотя размен произошел. Ну, Голубева, да, здесь явно не спортивный фол. Ну, удалось БГУ сейчас парализовать нападение Олимпии. Плюс вот получился такое спонтанное неспортивное нарушение. Анна Лапо будет исполнять броски. И, в общем-то, при удачном исполнении за 19 секунд счет может стать равным. У Олимпии достаточно опыта, чтобы оценить возможности БГУ. Я думаю, они это понимали с самого начала. Создали нужный запас, но почему-то умудрились полностью его растерять за вторую четверть.
ну, не в последнюю очередь за счет того, что наладились дела в нападении у БГУ, и вот эти несколько дальних бросков в исполнении Иващенко, достигшие цели. Но при этом, казалось бы, неплохо выглядели градиничанки в защите. Но, тем не менее, факт есть факт. Вот сейчас посмотрим, как Аня Лапо будет сводить счет к ничьей. Но, к сожалению, промахивается. Замена на последние 19 секунд на паркет возвращается Марина Иващенко. Владение остается у БГУ Цмоки. У них есть еще возможность 14 секунд на атаку. Дашкевич на Магаляс. Ну так, Даша идет сама, проскальзывает между двумя игроками. И тут уж надо забивать, потому что на фол надеяться нету. Игроки остались позади. А Гродно очень быстро отвечает. Могли еще добавить, но 34-37. Олимпия на 3 очка сохраняет свое преимущество. Команды отправляются на 15-минутный перерыв. Ждем вас. Я думаю, что вам интересно узнать, чем закончится эта игра. И встречаемся через 15 минут. Ай-яй-яй, скилс. Ну что ж, ребятки, все, кто хочет поучаствовать в конкурсе, идите сюда, с этой стороны. Ребят, подождите, не все сразу. Давайте повзрослее чуть-чуть. Идите сюда, с этой стороны. Все очень просто, поиграем в баскетбольный керлинг. Задача бросить мячик так, чтобы он остановился в центральном круге. В центральном круге. Ну что, готовы? Что повторы?
Становитесь, у кого есть мячики, нашего Артема. Эти настройки поставил, да, что Саша... По очереди и бросайте Короче, мяч. подумай схему, как завтра, Нужно, да, чтобы поставить здесь мяч мяч. остановился. Я вижу, первый есть кандидат. Я знаю, что подумала, может, ее вообще отдельным комплектом переделать. Уже следующий. Этот не попал, не остановился. Есть следующий. Бросай. Вот неплохо, по-моему, летит. Неплохо идет. Метров 5, в принципе, Ну-ка. да, в волейболе мы Чуть-чуть, соединяли. если не наклончик. Следующий. Это сильно, сразу говорю. Это прям очень сильно. Следующий. Страшно колен, потому что у него сломался пробили. Ну что, кто следующий? Кого? Тоже сильно. То мы будем все равно, что такое, что он полетит. Следующий. Ребята, давайте еще. Вот это тоже сильно. Мне кажется, ну попробуем, подожди. Не здесь. Давай за кругом. Все-таки, да. Это неплохо. Если сейчас крючок закрутится, то шанс есть. А если брать выше интервью, Нет. вот так, да? Но это Ну что, вот это неплохой, видимо. Это неплохо. Это неплохо. За линией. Девочка, за линией, может быть, все-таки нет. Но было близко. Следующий. Команда. Сильно. Ну что, кто еще? Давайте. Команда. Неужели никто этого не сделал? Нет, вот это тоже, мне кажется, все-таки чуть-чуть сильно. Да, слишком сильно. Это вообще сразу, как сказать, на ту сторону, возле соли. Это тоже сильно вроде как. Что сильно. Уже понятно, что сильно. Сильно тоже. Смотрите, нужно бросить буквально вот так. И тогда, видите, он в принципе докатывается. Ну что, попробуйте, кто следующий. Еще медленнее. Ну что, камон. Следующий. Сильно. Вообще не прислушивается. Ребят, кто повзрослее, может быть, кто почувствует, так сказать, ну, ниже идет человек, понял. еще завтра у нас два комментатора. Значит, одна у нас Сделайте так, Гордон, чтобы он упал все-таки, понимаете? микрофон свой возьми на всякий случай. Толкать сильно не надо, просто чуть-чуть, вот это неплохо. Это неплохо, девочка, найдите так, чтобы, может быть, все-таки. Но, Что? Одну четверть она придет на первый. все-таки нет. Нет, так она на первый матч придет, да. На четверть. Вот это неплохо. А кто это сделал? То есть ты договорилась на четверть. Да? Все вроде как неплохо. Но нет, скатился, все-таки скатился. Вот тоже хорошо идет. Ну, если Ира, понимаешь, такая тоненькая, залезла в середине. Слушайте, ну пока это лучший бросок. Кто это сделал? Если никто не попадет, то это твой шанс. Вот, тоже хороший. Ну хороший же. Ну великолепный же. Ну ведь может же. Ну? И стой! Ну да, ну давайте поаплодируем этому человеку. Мне кажется, это был лучший удар, лучший бросок, лучший нокаут, как хотите. Если никто не сделает круче, то, собственно, победитель у нас уже есть. У вас тоже есть чуть-чуть времени, пока команды не вышли на площадку. Это все сильно летит. Разве что вот это, да, такой неплохой. Ну что, вижу, идет сюда уличка. Катится потихонечку, уверенно. Но слабовато чуть-чуть слабовато. Сейчас его подтолкнут, я заберу. Оп. И нормально идет. И вы смотрите, что происходит.
я просто качественно, я уже не уложу, кто это был. Вы видите, со мной я подарочки вам обязательно задарю. И мне кажется, аплодисменты. Это был шикарный бросок, и таким образом мы, в принципе, набрали еще и сборную по керлингу. Держи. Раз, держи, два. Молодчинка. Не моя задача, я не хочу об этом думать, думайте вы. И девочка Молодцова, я обещал тоже подарочек. Ну что, было круто, молодца. Я хочу сказать, действительно справились буквально за последние секунды, успели бомбардировать, попасть в центр. У меня ребенок говорит: мама, опять задержание. Важную информацию. Матч за третье место и финал состоятся завтра. 15:00, по-моему, если не ошибаюсь, финальный матч состоится. Ну, а к этому моменту постарайтесь проголосовать за самого любимого игрока этого турнира. Кубка Республики Беларусь. 26-го, по-моему, если я не ошибаюсь, среди женских команд. Ну что ж, дорогие друзья, возвращаемся
Спортивный комплекс Гора. Минута остается до старта второй половины матча. 34-37. Вторая пара игровая. БГУ Смоки Олимпия. Ну и, в общем-то, поединок стал представлять такой уже собой, ну, хорошее противостояние команд. Начало в исполнении БГУ Смоки было не самым лучшим. Много было сумбура в атаке, потери при выводе мяча. Но сейчас стабилизировалась игра. Гродно несколько раз уже практически минимально к себе подпускала противника, буквально на 1 очко. И если бы Анна Лапо реализовала вот пробиваемые ею на последней минуте матча штрафные, то могла бы быть и ничья. Но получилось у Олимпии быстро ответить. Все-таки 3-очковый задел остался. Но я думаю, сейчас практически как сначала вступают в команду в борьбу. Олимпия уже на площадке. Появляется стартовая пятерка для второй половины матча ЮБГУ. Дашкевич, Сущик, Магаляс, Агаева и Алена Титовец появляется в старте. У Олимпии Яна Галякова с мячом, Василевич, Копылова, Надежда Надежка и Яна Яхновец. Ну, посчитали судьи, что не было нарушений на получение мяча. Вот при атаке уже свисток прозвучал. И будет Галякова исполнять 2 штрафных. По статистическим показателям, вот насколько игра выровнялась под конец, настолько и более-менее сбалансировались данные. Небольшое преимущество имеет Олимпия при подборах, 21 против 18 у БГУ. При этом в нападении практически нет подборов, 3, ну в защите получше, конечно, 15. По штрафным лучшая ситуация у БГУ 85%, у Олимпии 66%. Сейчас проба издали и забивает Дарья Магаляс. Еще ближе подбирается. По общему проценту, ну да, есть проблемы у БГУ. 32, конечно, низковатый показатель, но я думаю, сейчас уже более-менее пристрелялись игроки. Ну а здесь Яхновец Яна отвечает таким же 3-очковым попаданием. Тут же возвращает разницу к 5 очкам. Не видит Агаева. Ну, уже говорила, что сложно вот так возвращаться после травм. Обокрали мячом издали, вроде и предупреждали партнерши, но такая вот обидная очень потеря. И приводит она уже к 7-очковой разнице. Буквально за 1,5 минуты нарастила свое преимущество Олимпия. Но по первой половине матча знаем, что это просто вызов для БГУ. Будут догонять, будут сопротивляться, бороться. Очень рабочий боеспособный состав на площадке. Общаются тренеры со своими командами. Будет Богуцов мяч, Сущик с мячом. Наталья Дашкевич. Даша обострила, но все-таки отправила мяч в боковую. Тут тают секунды на атаку. В итоге Сущик все-таки через троих пыталась задвинуть туда мяч. Улыбается Настя. Сложная задача была.
Не помогли партнерши на подборе, как-то все сразу откатились назад. И вот Яна Яхновец тут уже первую атаку организовала. Подбора у БГУ не оказалось. Вторая попытка от Олимпии, ну, на счастье не точно, на счастье БГУ. Ну и здесь Иващенко против Галиковой. Посмотрим, сколько фолов. Да, 4-е замечание у Галиковой будет. Идет звук, который говорит Лена, что... Забивает Иващенко. Хорошо сейчас Василевич, в общем-то, в такой непростой ситуации из-под 3 защитников. Ну и видим, что не первый уже этот, такие очки, добытые Юлей. Ну а здесь опять агрессивно сыграли в защите. Яна Яхновец с быстрого отрыва забивает. Плотно опекают градиничанки. По этому компоненту они, в общем-то, и выделялись в первых 2 четвертях. Не справляется задняя линия БГУ с выносом мяча. Ну а здесь вот у Дашкевич не получилось с атакой. И еще один 3-очковый от Гродно. Ирина Кравченко. И по очкам Ирина так вот моментально становится одним из лидеров в атаке. У Василевич, у Копыловой и у Кравченко по 10 очков. Более-менее равномерно набираются очки, в то время как у БГУ лидер по очкам Дашкевич, за ней Иващенко. Ну и дальше Магаляс, Сущик 5-8 баллов соответственно. Поймала Юлия Василевич себе на спину Владиславу Кушнер, будет пробивать. Ну, сложно на самом деле на ходу сориентироваться, когда перед тобой вот так замедляется игрок. Рабочий момент, не будем упрекать игрока, но идет замена. Кушнер отправляется отдохнуть. Александра Якубович на площадку. И так, и не уловила, еще были замены у Олимпии. Ульяна Скиба появилась на площадке. Да, и также Ангелина Абражевич. Копылова Ольга в проходе. С левой руки внизу сфалила Иващенко. Показывает судьям, что до того, как она нарушила правила, были отмашки от Копыловой. Но по факту фол Марине. И 4-й фол. Да, тут уже зафалились постепенно команды. У Амбражевич 4 фола у Гродно. У Галиковой вот в недавнем эпизоде был 4-й фол. А у БГУ 4 замечания у Кушнер. И вот 4-е очень тревожное у Иващенко. Стоит только на ней обострить. И на самом деле за 1,5 четверти удержаться без фола, я думаю, будет очень сложно Марине. Сущик пробаражировала всю зону, все-таки вышла. И здесь хорошо Марина себе на спину Ирину Кравченко посадила, развернулась. Хороший пример такого атлетизма под кольцом. Много работы приходится высоким игрокам делать под тяжестью, под весом своих защитников. Но в этом смысле, конечно, антропометрия и готовность Иващенко тут не оставляет сомнения. К тому же после большого уже пути в 3 на 3, там где атлетизм, в общем-то, на первом месте, и выносливость, ничего удивительного. Ну а здесь быстрый ответ от Олимпии в исполнении Копыловой. И БГУ, кстати, вот в этом плане уступают. У них гораздо более затяжные атаки, больше передач, больше дриблинга. Сейчас 3 секунды у Иващенко. Но понятно стремление Марины завоевать место под площадкой. В общем-то и партнерши были готовы к тому, чтобы нагружать ее мячами. Почему нет? Во-первых, у Галиковой 4 фола, у Копыловой, простите, у Копыловой 2, у Галиковой 4. Нужно нагружать игроков, которые есть уже как бы риск быть
ну не риск, а выгода быть посаженными за нарушение. Ну и кроме того, вот мячи через больших гораздо чаще у БГУ достигают цели. Возвращается на площадку Юлия Василевич и Яна Яхновец. 10 секунд, 13 секунд, простите, на атаку остается у Олимпии. Ольга Копылова далеко, высоко от кольца. Ну, Василевич, в общем-то, и прошла, ну, так попал мяч в дужку. И неточная передача от Иващенко. И Василевич тут же включается в атаку своей команды. Ну и вот с этой попытки не забивает по-прежнему, но, по крайней мере, будет атаковать с линии штрафного. Все-таки можно отметить, как за эти 3 сезона, вот третий сезон Василевич, который будет проводить в составе Олимпии, превращается уже в такого настоящего лидера, нацеленного на атаку и на партнеров. Я думаю, что и сборная У-20, которая вот будет комплектована в том числе игроками из Олимпии, должна подготовиться и хорошо выступить в этом летнем сезоне, который грядет. Из тяжелой ситуации бросала Александра Якубович. Та же Василевич уже в атаке. Ну, глубоко закопались граничанки в боковую. Выбрались. Ну вот здесь уже Копыловой не остается выбора, как атаковать издали. Каролина Якубович буквально вот вырвала мяч, набрала ход, но хороший стратегический ход от Василевич, не на шагах, не при атаке. По фолам у Юлии 3-й фол, 4-й общекомандный, это для Олимпии, то есть приближается Олимпия тоже к набору лимита. Ну, у БГУ уже 5 фолов набраны. Дашкевич подняла Копылову, дальше не пошла. Ну, здесь отборолась, не вижу отсюда, да, Аня Лапо. Отборолась и должна пробивать, потому что... Нет, да, вот сейчас у Олимпии, не знаю, мне кажется, запаздывает табло, 5 фолов. Ну, здесь без... Ай-яй-яй, ну, казалось бы уже, что может с мячом произойти. Но, тем не менее, выскакивает он из кольца. Василевич в атаке. Копылова немножко, наверное, задумалась, бросать ли второй раз. Перед этим была неудачная атака. Ну, я как игрок в прошлом считаю, что бросать надо. Это не конец матча. По-другому не появится уверенность и точность. Ну вот сейчас не получилось уже второй раз подряд у Ольги. 56-41. При такой разнице не критичные промахи. Приостановился конвейер добывания очков. У БГУ как-то замер набор очков. Были так близки уже к тому, чтобы не только преследовать, но и даже выйти вперед. Говорю о концовке второй четверти, но, к сожалению, сейчас опять буксует команда. С трудом набираются очки. В данном случае со штрафа усилиями Натальи Дашкевич. Но разница все равно остается приличной. Плюс 13 у Олимпии. Ирина Кравченко. Череда заслонов в зоне. Освободили Надежка. Но вот уже второй такой бросок в исполнении Нади с забеганием с разворотом, и не получается. Василевич даже и угадала, но хорошо здесь сейчас Сущик отдавала мяч на трехочковый. Понятно, что
нужно сокращать разницу, нужны трехочковые атаки, но при условии, конечно, что они точные, но вот у Каролины Седоч не получился бросок. Хотя можно даже сказать, что той же Насте можно было и в сторону кольца в этой ситуации посмотреть. Забивала она такие акробатические мячи, так же, как и Василевич. То есть в исполнении молодых, простите, маленьких игроков видели мы очень эффектные трюки. Но здесь понадеялась все-таки Настя на 3 очка от одноклубницы, не получилось. Василевич тем временем пробивает. Ну вот такой группой лидеров держится Василевич 13, Копылова 13, у Кравченко меньше 10. Но остальные, в принципе, только Вероника Самолюк пока не побывала на площадке у Олимпии. Остальные все задействованы, и со скамейки практически все принесли очки. Вот такая вот, сложная передача и навесная, скажем так, не в актив она к Каролине идет. Ну, тренер тут же моментально реагирует, отправляется Владислава Кушнер на площадку. Видели мы, что за ошибки уже и на скамейке запасных находится Сабира Агаева. Ну вот задняя линия пока тут так испытывает трудности. Ирина Кравченко, Василевич. Юля издали точно, толком ничего не создали в нападении, но это не помешало набрать 3 очка. Василевич издали с таким запасом от линии, приличным, но точно. И выходит Юля, по-моему, да, уже в однозначный лидер, 17 очков на ее счету. Отвечает Настя Сущик. Как раз та ситуация, когда Насте стоит, наверное, обострять, не искать партнеров. У нее колоссальный игровой опыт и в наборе очков, и в организации игры команде. Здесь получается. Хотя в какой-то момент, кажется, Аня Лапо подумала, что все-таки накажут ее фолом. Но нет, она вынудила свою соперницу нарушить правила центральной линии. БГУ получает право на атаку. Очень неплохо было бы сейчас все-таки организоваться, продержаться хотя бы до конца 3-й четверти, подсократить разрыв. Вот идет Сущик в обострение, но все-таки ищет, на кого сыграть. Получается на Дашкевич, но и тут пропустили защитники показатели на табло, истекли секунды, атака не получилась. Алена Карасевич, ну так как-то без особого энтузиазма сейчас и Копылова, и Карпук преследовали этот мяч. Потеря от Олимпии. Конечно, не та ситуация, когда надо нырять в боковую за уходящим мячом, но все-таки концентрация игроков должна быть от первой до последней секунды. Галя, Лапо. Ну, раньше хотела Дашкевич получить этот мяч, не в ситуации, когда там уже ни места, ни времени нет. Не получилась атака у БГУ. Василевич индивидуально дождалась фола, остановилась и, в общем-то, этим самым купила защитника. Лапо, кажется, получила фол. Да, у Лапо 4-й фол. То есть уже 4-й человек, простите, 3-й игрок в команде БГУ с 4 фолами. Минута 18 до конца 3-й четверти. Впереди еще 4-я четверть. Очень хочется, чтобы БГУ все-таки переломили поединок, включились. У них это получилось во 2-й четверти, но оставлять все на конец матча не стоит. Ну и пока, в общем-то, не просматривается, за счет чего они могут сделать. Ну, вот в какой-то степени
как раз за счет индивидуальных действий и то, что говорила буквально вот 2 атаками раньше, что именно Сущик стоит включаться и играть больше на завершение атак, чем на поиск партнеров, тем более они не отвечают ей пока взаимностью. Здесь отработала Могиляс на подборе, но абсолютно необдуманная передача от Даши, не соответствующая ни ее опыту, ни игровому менталитету. Обидная потеря. Вот здесь в этой атаке Сущик без проблем доставила мяч. Может Наталья атаковать, да, она располагает очень серьезным дальним броском, поэтому абсолютно обоснованно сейчас взяла игру на себя. И то, что атака короткая в исполнении БГУ, это тоже в зачет. Тут остается буквально 14 секунд до конца этой четверти. Да, получилось на Копылову. Яхновец Яна отдавала. Ну и здесь уже только фол остановил Ольгу. 65-51. Пробивать будет Копылова. Не точно. Не знаю, будет ли тайм-аут от Ольги Подобед на последние 7 секунд. Чтобы сократить просто даже расстояние, выбрасывать нет, не будет. Но Сущик тут быстро выводит. И та же Дашкевич с шагов забивает, быстрая атака. Нет времени уже на ответ у Олимпии. Минус 13. 2 минуты отдыхаем вместе с игроками и возвращаемся в игру. Я думаю, что шансы у БГУ еще есть. Ну что ж, 10 минут остается чистого времени в этом матче. Истекло время, отведенное командам на отдых. Последние 10 минут смогут БГУ и Олимпия выяснять отношения. 53-66. Посмотрим, остался ли запал и характер у БГУ. Ну, на самом деле, не сказать, что вот играли без характера, просто не все получалось. Сейчас вот Дашкевич хорошо заняла позицию, но не смогла атаковать результативно из-под Копыловой. Яна Яхновец. Ну, тут пока перемещение игроков, да, и здесь хорошо защищались, из быстрого отрыва забивают. Мария Онищенко приносит своей команде 2 очка. Небольшой спрут
в исполнении БГУ. И тут же следует тайм-аут от Андрея Синяка. Конечно, нужно быть предельно собранными. Все-таки опасность представляют игра БГУ. Видели, какие были качественные отрезки в их исполнении. Не думаю, что Олимпия будет рисковать и как-то позволит приблизиться, но впереди еще 9,5 минут. Все только начинается в четвертой четверти. Пока есть пауза в игре, напоминаю, что завтра в 12:30 состоится матч за бронзовую медаль Кубка. И в 15:00 состоится финал. В финале победителя вот этой пары уже поджидает горизонт, обыгравший Смоки. Ну и посмотрим, кто будет делегирован в бронзовый матч, а кто в золотой от пары, которая играет сейчас. Яна Яхновец лично пока обороняется горизонт, что дает какие-то возможности для разменов. Ну, хороший пас был на Голикову, но Яна вот не хватило, ногами не доработала, не вынесла мяч ближе к кольцу. Перевели в край, в общем-то там, ну хорошо защищалась Яна Яхновец, не позволила пройти. Василевич на подборе, ну вот захлебнулась атака у БГУ, а здесь быстрый ответ Копылова с двухочковой дистанции, не точно. Не подработали партнеры, старалась на подборе Магаляс. Здесь чистенько обокрала Голубева, но вот уже тут включилась Василевич, не дала атаке развиваться дальше. Много силовой борьбы, и видим, что и судьи так дискретно ведут себя, контролируют, то есть нет перегибов, нет неспортивных фолов, но в то же время дают командам поиграть, дают так, в общем-то, плотно опекать друг друга. Ну, может быть, на это влияет то, что зафолились игроки, и тут начнутся потери в составах. Хорошо сдвоились сейчас Надежка с Кравченко, забрали мяч. Ну и вот фол от Якубович. Юлия Василевич далеко от кольца. Яхновец. Ну что, Юля пойдет уже в свою атаку. Да, ну Надежка поработала на подборе. По первым двум четвертям говорила о том, что преимущество имела Олимпия. Вот оно сейчас и заметно. Нет спины, нет такой игровой дисциплины. Добывают на своих же атаках подборы градиничанки. Да, перебор секунд сейчас произошел при выносе мяча, больше 5. Очень нужны сейчас очки для БГУ. Я думаю, что они это понимают. И сейчас вот в простой, самой обыкновенной двойке произошло недопонимание тут у защитниц Олимпии. И Сущик совершенно одна после заслона от Дашкевич вышла на кольцо. 57-66, минус 9. И надо сейчас вот защищаться, не сфалить. С разменами играют. Ну и все-таки Василевич остается одна. Вот дал сбой бросок у Юлии. Но опять же, подбора нет. И Олимпия второй раз атакует. Да, смогли минчанки отстоять эту атаку. Тут уже несколько таких отмашек. Пока судьи не отреагировали, но накаляется обстановка на площадке. В общем-то, нервозность объяснима. Я думаю, желание у БГУ попасть в финал огромное. Олимпия защищает также свой статус лидера и фаворита в этой встрече. Но вот надо дать должное БГУ.
держатся, сидят на хвосте. Не получалось в третьей четверти сократить разницу. Но вот начало четвертой гораздо более качественное. Сейчас 14 секунд на атаку снова появляется за счет фола, за счет нарушения у БГУ. Мария Онищенко, Сущик. Три секунды надо атаковать Наталье, что она и делает. Ну, тут уже забить. Ну, посмотрите, какой классный подбор от Владиславы Кушнер. И, пожалуйста, влетают 3 очка от Натальи Дашкевич. Сейчас просто вот отработали на своем максимуме. Вот потеря буквально на секунду концентрации в защите, не постановка спины. Ну, а здесь явный фол. Ну, в общем-то, я ожидала фола в нападении, но и Александр Якубович все-таки судьи присуждают этот фол. Посмотрим. Василевич возвращается. Да, обострилась ситуация на площадке. Естественно, возвращается Юля, возвращается Екатерина Карпук. Юля тут же обостряет, но хорошо тут сейчас Якубович перекрыла ей движение. И здесь сдваиваются на Копыловой. Тут стоит остановиться. Но посмотрите, как скучно обороняются сразу же Олимпия. И здесь Дашкевич с такими 2 остановками, но с прохода слева забивает. Посмотрите на счет. 62-66 за 5,5 минут до конца матча. Отличный задел сейчас, то есть отличный отрезок провели сейчас девчонки из БГУ. Потеря какого-то игрового баланса сейчас вот наблюдаем мы у Олимпии. Уже 4-ю подряд атаку не могут они организовать взятие кольца БГУ. Абсолютно поменялся рисунок матча. Отправляется Сущик отдохнуть, сменяет ее Магаляс. Ну, здесь сейчас нужно, конечно, быть осторожными, вывести мяч, возможно, с помощью передней линии. Нет, справляются задние игроки сами. Магаляс против Галиковой. Убрала, ну вот, хороший такой пивот в исполнении Даши. Заработала 2 штрафных. Если реализует -2, Галикова 5-й фол получает. Лишается Гродно первыми. Они вот прощаются с одним из своих игроков. Галикова покидает уже площадку до конца матча. Тем временем Магаляс исполняет штрафной точно. 63-66. И 64, -2. Ну, чем ответит Олимпия? Растеряли все преимущество, утратили инициативу, потеряли контроль. Ну, только такими словами могу сейчас описать происходящее на площадке. Ну и видим, что тут Василевич сбилась сейчас на индивидуальную игру. Не в самом подходящем, конечно, эпизоде. И еще добавляет к потере еще и фол, который для нее 4-й, для Олимпии 5-й пробивной. То есть тут полный набор, конечно. Полный набор, который позволяет сейчас легкие очки набрать БГУ. Исполняет Якубович с линии штрафной, но не пользуется Александра этой возможностью. А очень зря. Вторая попытка точная, -1. Напряжение на площадке растет. Олимпия из лидера превратилась уже в такого давно не забивающего оппонента БГУ. Видим, что и внутри команды уже так назревают такие страсти, какие-то противостояния.
Сущик возвращается, да, передохнула буквально минуту. Саша Якубович отправляется отдохнуть. Надежка с мячом, Копылова, пробежка. Пробежка, да, соглашусь с судьями, абсолютно верно, нарушено правило опорной ноги. Ну, не, как желателен, наверное, тайм-аут, как-то привести в чувство своих игроков нужно тренеру Олимпии, потому что, ну, абсолютно поменялась картина. Смогли на внутренних ресурсах собраться игроки БГУ, догнали. И сейчас вот бросок издали. И вот этим броском Владислава Кушнер выводит вперед Смоки. Такой безответный период провела Олимпия. Упустила все преимущество. И -2. И сейчас мяч покидает площадку от рук Екатерины Карпук. Возвращается на площадку Ирина Кравченко. Абсолютно потерянными сейчас выглядят игроки Гродно. Ничего не могут придумать в нападении. Может быть, заранее просто уже видели себя в завтрашнем финале. Но просто зная бойцовский характер БГУ, и мы видим, что за счет него тут набрали ход. Ну и вот посмотрите, что творится. Мария Онищенко добавляет еще 2 очка, -4. Василевич сейчас предпринимает атаку. Да, Юля забивает, но так и должен действовать сейчас лидер, когда у команды не идет забивать, организовывать атаки. Вижу, что и силы уже так на агрессивную защиту у Гродно осталось совсем немного. Подключились трибуны, очень активно поддерживают девчонок в синей форме. Дарья сейчас издали, не забивает. Копылова подбирает мяч, сама же практически его выводит. Ну а Юля думала, будет атаковать. Василевич нет. Очень жесткое падение. И вижу, что Ирина Кравченко на полу. Пока трудно понять. Похоже, что колено. Ну, это будет очень обидно, если существенная травма. Ой, самое всегда обидно — это наблюдать игрока травмированного. Очень жаль. Подключается тренерский штаб. Ну что ж, остановка в игре, вынужденная. Оказывается помощь игроку. Вряд ли, конечно, Ирина Кравченко продолжит. Я думаю, что там все-таки существенная травма произошла. Да, аплодируем все вместе Ирине. Поддерживаем. Покидает Ирина площадку. Обрабатывается место падения. Замена. Вместо выбывшей Ирины Кравченко появляется Екатерина Карпук. Юлия Василевич. Копылова останавливается с разворотом, но сложно и не точно. Александр Якубович вот здесь без фола, но все-таки не спасает этот мяч. Надежда. 2,5 минуты. 2,5 играть. -4. И надо привыкнуть к тому, что эти -4 в адрес Олимпии. Практически всю игру Олимпия была лидером в этом матче. Ну вот такой себе подарок сделала под конец. Ну, подарок в кавычках, под конец четвертой четверти.
Хороший был выход. Ну, вот, Даша Магаляс не справилась с этой передачей. Здесь же сама отработала в защите, забирает с колен мяч. Да, не стоит сейчас сумбурно атаковать, а вот сейчас можно и на выдохе вроде бы все Настя сделала, остановилась, выдержала паузу, но не забивает. 2 минуты остается в этом матче. Ну, тут уже кто больше будет хладнокровен, кто больше будет способен сыграть доверного, тот и оставит за собой победу в этом матче. Выстраивается Гуицмоки. Ну что ж, будет... Нет, не идет до конца Дашкевич. Магаляс второй раз издали. Но Дашкевич на подборе. Ай-яй-яй, тут уже... Ну просто, да, устала Наташа. Тут нужно было вытолкнуться. Кисть-то сыграла хорошо, классически, тут по учебнику. А вот ногами ног не хватило. В нижнем отборе без фола. Вот уже такая атака. Настолько собраны в защите. И тут Онищенко с трудом, правда, перетащила мяч. Добивается Настя своего, причем сама не нарушив, Василевич зарабатывает 5-й фол. Ну, вот, кстати, совершенно нелогично в этой ситуации вела себя Юля, имея в багаже 4 фола, видя, что Сущик уже привлекает внимание судей именно к ее действиям в защите. Ну и, в общем-то, надо дать должное Насте. Вот этим своим тактическим ходом, не избавившись от мяча, Настя вывела из борьбы основного лидера Гродно. Тайм-аут. Тайм-аут берет Олимпия. Ну, ситуация сложная. 52 секунды, минус 4 у Олимпии. 5 фолов на балансе. Каждый фол будет наказываться 2 штрафными. У БГУ Цмоки в запасе еще 2 фола. Конечно, игроки тут тоже в статусе таких зафоленных. Якубович 4, Кушнер 4. У Лапой 4, Иващенко уже с 5-м фолом на скамейке находится. Ну вот, очень существенная потеря у Олимпии в лице Юлии Василевич. Посмотрим за интересной концовкой, напряженный матч. Я думаю, что никто из вас не пожалел, что уделил время этой трансляции. Команды на позициях. 52 секунды остается нам наблюдать в этой игре. Абсолютно непредсказуемая концовка, но видим, как БГУ Цмоки вернулись в игру. Копылова издали не точно, но Карпук на подборе зарабатывает 2 очка. 72-70. Смотрим, чем ответит БГУ. Александра Якубович. Сущик. Онищенко. И пока так перепасовка без каких-то взаимодействий, которые дают пространство. И здесь Сущик. Ну, тут из-под 3, да, атаки не получилось, не было подбора. Дает это хороший шанс Олимпии сделать атаку и свести этот мяч к ничье. Если будет атака Дани, и вот освобождается на бросок. Ах, как не забивает Яна Яхновец. И, в общем-то, не знаю, что может помешать. Ничто не помешало БГУ Цмоки одержать победу в этом матче. Поздравляем! 72-70.
Бесконечно рады девчонки. В такой тяжелой ситуации нашли силы, спасли игру, одержали победу. Отправляют Олимпию в бронзовый матч. Там она встретится с командой Смоки. Тоже будет интересная игра. Ну а за первое место против Горизонта сыграет вот такой молодой и, ну, я не знаю, скомбинированный с 3-3 состав ВГУ Смоки. Замечательная игра. Аплодируют трибуны. Завтра в 12:30 первый матч, в 15:00 финал. Благодарю всех, что были с нами. Благодарю портал Sport TV By за организованные трансляции и команды за красивую, интересную игру. Прощаюсь с вами до завтра. С вами была Ирина Жилыч. Встречаемся в 12:30 в эфире. Хорошего вечера. До свидания.